Здравствуйте. Я хочу поделиться с вами одной историей, о которой я до сих пор вспоминаю с мурашками по коже. Я до сих пор не разгадал ее. А может, лучше и не знать, что тогда произошло. Я совсем недавно, еще вчера, 8 февраля, переехал в новую квартиру в многоэтажном доме спального района. Номер квартиры у меня 58. Соседей я еще не знал, не совсем освоился. 9 февраля. Вечером того дня я спокойно сидел в интернете, пил чай и слушал музыку. Я обычно включал ее громко, так как соседи за стеной еще не жаловались на это. Я их, честно говоря, вообще не знал. Я глянул на часы. Уже 11 вечера. За окном уже темно, так как зима. Пора спать. Надо сказать, что моя кровать стоит у стены, которая разделяет мою квартиру от соседней. Значит, кто-то за стеной, наверное, тоже лежит на кровати. Я не знаю почему, но в эту ночь я долго не мог заснуть, хотя за окном шел снег, а в квартире было темно. Я пролежал уже минут 30, как вдруг за соседней стеной раздался стук. Дом у нас был панельный, а значит, у нас неплохая слышимость. Стук был слишком сильным. Я понял, что стучали в саму стенку, так как мне даже удалось почувствовать его. Ну зачем стучать в стену? Может быть, моему соседу просто было нечего делать, и он решил поиграть со мной? Мои мысли опять прервал стук. Стучали в ту же самую стену. Я подумал, что ему действительно скучно, и решил постучать в ответ. Когда я постучал, прошло несколько минут. Я уж думал, что он уснул или отошел по делам, но нет. Стук раздался снова. И началась своеобразная игра. Он стучал мне, и я стучал ему. Это длилось, наверное, около 20 минут. Вскоре стуки с его стороны затихли. Я подумал, что он уснул, потому что уже было действительно поздно. Он-то, может, и заснул, но у меня это сделать не получилось. Он меня раззадорил. Мне стало интересно, кто же там живет. Зачем он со мной играл? И что он делает сейчас? Меня одолевало какое-то чувство расследования. Мне хотелось прямо сейчас встать и пойти позвонить в его квартиру, чтобы узнать, кто там живет. Но он, наверное, уже спал. 10 февраля. На следующий день у меня была сильная загруженность на работе. Я поздно пришел домой. Около половины 11 вечера. Сильно устал и, потратив полчаса на просмотр телевизора и перекуса, плюхнулся на кровать с надеждой просто хорошо поспать. Меня ничего не интересовало. Я был слишком уставшим. Но, конечно же, нет. Мне помешали заснуть те же самые стуки. Но в этот раз его стуки не были особо интересными для меня. Я поиграл с ним минут 10 и заснул. 11 февраля. Но утром мой интерес возобновился. Почему же мой сосед каждый день стучит? Может, ему одиноко, нехорошо? Может, ему нужна поддержка или общение? Даже не могу себе представить. Хоть бы на работе сегодня не задержали. Придя с работы в 7 вечера, я сел на диван, включил телевизор и стал думать. В этот день стуки из-за стены послышались рано, часов 8. И я уже, как обычно, ответил ему. Но тут подумал, может быть, мой сосед из окна видит, что я возвращаюсь с работы и что скоро буду дома. Ага, точно. У него же окна выходят в наш двор. Наверное, он хочет со мной познакомиться, подружиться, но стесняется позвонить ко мне в дверь. Времени еще не так много, хотя за окном и темно. Пойду-ка я сам к нему и познакомлюсь.
Я досмотрел любимую передачу и минут через 30 решил все-таки пойти к нему. Я надел свой халат и вышел в наш неприятный, темный и холодный подъезд. Да уж, дома все же лучше, подумал я. Я подошел к квартире, которая должна быть за моей стеной. Да, вот она, номер 59. Я стоял и думал, а вдруг это какой-то наркоман или маньяк? Может, не надо? Вертелось у меня в голове. Сквозняк ускорил ход моих мыслей. Я нажал на его дверной звонок. Тишина. Я нажал еще раз. Снова тишина. Не было слышно даже шагов за дверью. Я подумал, может быть, он куда-нибудь ушел, например, в магазин. Я подумал, может быть, он куда-нибудь ушел, например, в магазин. Ведь я еще минут 30 после его стуков смотрел телевизор. Еще раз нажав на звонок и уже поняв, что мне никто не откроет, я развернулся и ушел обратно. Вернувшись в квартиру, я не думал о плохом. Его просто нет дома. Это нормально. Чтобы расслабиться и отвлечься, я включил музыку и сел поиграть в компьютер. Но когда же я лег спать, за стеной снова раздались стуки. «Сосед вернулся», — подумал я. Я ответил ему. Мы опять начали перестукиваться. Тук-тук-тук, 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 тук-тук-тук. И так около 30 минут. И вдруг мне стало чертовски интересно. Я понял, надо узнать, кто там живет. Но ломиться в квартиру слишком неприлично. Мало ли у него семья и маленькие дети, которые уже спят. А может, это вообще и есть ребенок, который решил поиграть? Я надел свой халат, вышел на балкон. Было холодно. Мурашки шли по коже от холода. Высунулся в свое окно, протянул руку и постучал в окно соседа. Я думал, что он выйдет на балкон, потому что к его комнате, как и к моей, был пристроен балкон. Но никакой реакции. Ничего не произошло. Никто не вышел на балкон. Хотя, если бы вам в 11 часов вечера в полной темноте постучали бы в окно на балконе, вы бы вышли? Можно понять моего соседа. Когда я вернулся в свою кровать, я постучался ему еще раз, но уже никто не ответил. Может быть, сосед заснул, может, пошел в другую комнату. А вообще, что хочет, то и делает. С такими мыслями я заснул. 12 февраля. 2 часа ночи. Я проснулся среди ночи от крика за стеной. Было жутко то, что крик, можно сказать, был совсем рядом, прямо за стенкой, в паре метров от меня. Я испугался. Вдруг моему дружелюбному соседу, который хотел познакомиться со мной, стало плохо. Вдруг он живет один и умирает. Я должен ему помочь. Я тут же вскочил с кровати, в какой же раз напялил свой халат и выскочил на лестничную клетку. Тут же, несмотря на холод, я подбежал к двери соседа и начал беспокойно звонить. Мои нервы были на пределе, но никто не открывал. Я подумал, все кончено. Наверное, он жил один и умер этой ночью, прямо сейчас, и никто не успел его спасти. А может, никому и не надо было. Надежда была на меня, а я не смог. Но тут же собрался с мыслями. Если он один и ему плохо, то как он может открыть дверь? Я решил сбегать к соседям, узнать про моего соседа и вызвать скорую ему. Я побежал, куда глаза глядят, и спустился на 2 этажа ниже. Я стал настойчиво звонить в первую попавшуюся дверь, и мне открыли, в отличие от моего соседа. На лестничную клетку вышел заспанный мужик средних лет, в майке и трусах. «Какого хрена?» – закричал он. «Мужик, ты видишь, какой час? Чего звонишь, как сумасшедший? Простите, но у меня сосед умирает, ему плохо, он кричал, он живет один, надо вызвать скорую помощь.
кричал я. Мужик встрепенулся и сам начал волноваться. Он сначала пробормотал: «Опять 12 февраля». Я как-то не обратил на это внимания. Потом он сказал: «Ведите меня, я вам помогу, дело-то серьезное». И я подвел его к двери квартиры номер 59. Лучше бы я этого не делал. Мужик сказал: ты чё, с дубу рухнул? А что, собственно, говорят такого? Давайте поторопимся, там человек умирает. Да ты что, говорит мужик. Жил там мужик один раньше, добрым таким был, приветливым. Иногда любил так забавиться, ночью в стены соседям стучать. Ну а за стеной друг его жил, в 58-й квартире. Так они и перестукивались. Так он ровно год назад умер в своей квартире. Нашли его утром. 12 февраля соседи вызвали врачей. Они так и констатировали. Смерть наступила во вторник, 12 февраля, примерно в 2 часа ночи от разрыва сердца. Собственно говоря, от страха. Расследовать никто ничего не стал, но народ понял, что что-то тут нечисто. Разрыв сердца, значит, мужик тот умер от страха. Что-то могло прийти к нему ночью и настолько сильно напугать, что он умер. А сосед, друг его бывший, что в квартире 58 жил, съехал через 2 месяца после смерти друга. Квартира друга того долго пустовала. Потом ее купила девушка одна. Так она в панике съехала и продала квартиру. Видимо, тебе, да? Да, еле пробормотал я. Я был не в состоянии что-то говорить. Мне хотелось просто схватить вещи и бежать куда-нибудь. Я ничего особо не сказал тому мужику, кроме как ясно. Он и ушел. А я, придя после своей работы вечером, собрал свои вещи и съехал на другой край города. Но я до сих пор думаю, с кем я перестукивался все эти дни. От одной мысли, с кем же, меня бросает в дрожь. Мне действительно страшно. Не дай бог вам испытать такое и представить, что стучало в мою стену. А ведь оно было всего в паре метров от меня. Знаете, с тех пор мне неприятны многоквартирные дома. Мало ли кто или что может жить за стенкой. Чаще задумывайтесь, что находится у вас за стеной, что в соседней квартире.